Кажется, что близко снежные вершины, но долго и тяжело дойти до них. Метель преграждала ему путь, дождь вставал стеной, ветер сбивал с ног. И вот на пути Турпола встала непроходимая чаща. Здравствуй, добрый человек. Не убивай ты меня, а помоги выбраться из этого капкана. Ах, мой лесной зверь! Думал я, что это Ешев заманивает меня в чащу. Что ж, давай помогу я тебе. Тебя, добрый человек. Люди зовут меня Турпол Богатырь. А ты кто такой? А я Чейтонг, сын медведицы. Будь мне названным братом. И ты будь мне братом. Страж Левампо послал своего слугу Ешев, чтобы избила на всех зверей этого леса. Вот и попал я в поставленный ею капкан. Спасибо тебе, Турпол Богатырь. Спас ты меня от злой участи. Каждый поступил бы так на моем месте. А проделки Ешев мне давно известны. Иду я искать птицу счастья, что украл у нас этот злой оборотень. Тяжел будет твой путь. Подстерегают тебя всякие опасности. Помни, если понадобится тебе моя помощь, окажись ты в реке или озере, то брось в воду вот этот медвежий коготь, и я появлюсь. Никто лучше меня не знает, как справиться с духами вод. Спасибо тебе, Чейтонг, сын медведицы. Легкой дороги тебе, Турпол Богатырь! Пусть и тебе сопутствует удача! Спасибо тебе, добрый человек, что спас ты меня. Как зовут тебя? Зовут меня Турпол Богатырь. Я Куркан, сын Сокола. Будь мне названным братом. И ты будь мне братом. А что за черный орел напал на тебя? А напал на меня, обернувшись черным орлом, злой Ешев, слуга Вампола.
Куда путь держишь, Турпал богатырь? Ежев похитила и пахнет согласие птицу счастья, что охраняла покой моего народа. Иду я вернуть назад похищенное. Но никто не знает, где тайное логово Варнава. Ищу я путь к белому мудрецу, который один только знает, где логово Вампола. Летаешь ты выше гор, Куркан, не видел ли ты, где пробитку к нему? Живет он на самой высокой горе. Иди так, чтобы солнце было всегда впереди. Спасибо тебе, Куркан, за совет. Пойду я. Тут меня до Новоули мои земляки. Тяжелый будет твой путь. Подстерегают тебя многие опасности. Помни, если понадобится тебе моя помощь, брось озим вот этот соколиный коготь, и я появлюсь. Никто лучше меня не знает небесные просторы. Спасибо тебе, Куркан. Хорошей дороги тебе, Турпал богатырь! Турпал-богатырь програется через заросли, переплавляется через реки, взбирается на горы. Дошел он, наконец, до подножия великой горы. Седая голова земли родной ты нашей, колонна, на которую оперся небосвод, в тебе источник рек, ты каменная чаша, ты великан, что облака пасет, горда твоя вершина непреклонна, над нею только синева и тишь. Твои столбы крутых отрогов склонны, ты ни перед кем колен не преклонишь. С гранитной кручи, с высоты надменной, ты смотришь вниз угрюмый исполин на жалкий мир, ничтожный, мелкий, бренный. Таким порой он кажется совершим. Захочешь, в клочья изрывешь ты тучи, и как коня стреножишь вихрь летучий, и снова над вершиной непреклонной царят, как прежде, синева и тишь. Твои столбы крутых отрогов склонны, ты ни пред кем колен не преклонишь. Кто потревожил мое уединение? Кто пытается достичь моего убежища? Какого гостя мне послала судьба? Это я, Турпал-богатырь, пришел к тебе. Зачем ты потревожил мой покой и нарушил тишину гор? Если по пустякам, то обрушатся на тебя снежные лавины, и будет не сдобровать тебе. Не для себя пришел я просить совета к тебе, а потому что весь народ наш в опасности. Если не себе выгоду ищешь, а бросишь за целый народ, говори, о чем просьба твоя. Поведай мне, Турпал-богатырь, чем опечален ваш народ и что за беды обрушились на него. Ваше несогласие, где издавна решались все споры, хранили мы птицу счастья. Своими крылами покрывала она нашу землю и защищала от бед и несчастий. Но Ешев, слуга Вампола, похитила ее
и до моря. Не скроется от меня ничего, что совершается. Знаю я, что было и что есть в жизни народов. Птица счастья в руках вампала, врага рода человеческого. О, великий мудрец! Скажи мне, где находится его логово? Далеко находится жилище этого получеловека, полузверя. Никто из смертных не может ни дойти, ни доехать до него. О, горе мне! Не могу я вернуться к своему народу без нашей хранительницы птицы. Что делать мне? Вижу я, сколь глубоко ты опечален. Жалею я благородный народ. Помогу я тебе. Дам я тебе златокрылого коня, который донесет тебя по небу туда, куда тебе надо. Если случится беда, то конь тебе поможет. Хотел снять как-то смешно. Что тебе, белый мудрец? Счастливой дороги, спаситель народа, Турпал-богатырь. Мира и благоденствия тебе, белый мудрец гор! Вы видели когда-нибудь, как мчится конь, подобный ветру, как он, подставив солнцу грудь, летит тот конь навстречу? Вы видели его глаза? Они горят огню подобны, у них сотворенная слеза, и нрав души его свободный. Вы слышали, как он храпит, из легких воздух выдыхая, как гулкий стук его копыт в далекой дали замирает. Неси меня по далям и лугам, и по отрогам ранним и полям. Ты глазом цепким зри мою водой, друг мой верный, златогривый конь. Притомился мой конь. И шел путь в небеса. Пойди, попасись на лугу. Я еще без коня туда приходит всего. Слышу я вой волка, но не крик это злого зверя, а зов попавшего в беду. Иначе как волк зовет на помощь. А вот и западня, в которую попал зверь. Волк, подожди, я помогу тебе. Знаю, как звать тебя, добрый человек. Молва тебе впереди тебя несется. Рассказали мне про тебя мои братья. Курган, сын сокола, и сын медведицы Чайтой. Рассказали